Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие ребята! Тетушка Сава очень рада снова видеть вас во всемирной картинной галерее. Сегодня нас ждет удивительная встреча, очень необычная, яркая и красочная. Знакомьтесь, один из самых смелых художников своего времени, великий мастер цвета, Поль Гаген. Поль Гоген родился в столице Франции, Париже, в 1848 году. В самом начале жизненного пути юному Полю довелось поработать моряком. Он плавал по океанам на парусниках, лазал по вантам и мачтам и в бурю, и в штиль. Так продолжалось много лет, пока Поль не нашел свое истинное призвание – живопись. А впечатления о дальних чудесных странах Яркими красками отобразились на его замечательных картинах. И именно об этом вы, ребята, услышите сегодня историю и сможете понять картины настоящего мастера кисти Поля Гогена. Я назвала ее «В поисках цвета». Итак, Гоген, постигая ремесло художника, трудился изо всех сил. Он ездил по всей Франции, чтобы писать пейзажи, то есть картины живой природы. Убегает вдоль дорожка, подсвеченная лучами заходящего солнышка. Ветерок гонит по небу пушистые облака. Посмотрите, ребята, какой теплый получился пейзаж. Оживали на холстах Гогена города и деревушки. Вот такие, тихие и спокойные, озаренные утренним или вечерним солнцем. Вот смотрите, ребята, не правда ли эти цветы выглядят, будто живые? А вот смотрите, чудесно, восхитительно. А еще Гаган пишет портреты, то есть изображает на картинах разных людей, знакомых, близких ему, а то и вовсе случайных, прохожих. Но талантливому художнику все же чего-то не хватает. Чтобы постичь новое, необходимо вернуться к истокам, говорит себе Гаген. И в 1891 году мастер отправляется на далекий остров Таити. Жизнь больших материков мало коснулась его в ту пору. Поэтому у художника появилась возможность увидеть первозданную красоту острова и его жителей. Островитяне приняли художника очень радушно. Охотно с ним общались. Он построил хижину, путешествовал по острову и не переставал удивляться всему увиденному. Например, таитянцы носили совсем другую, не похожую на европейскую одежду из ярких тканей а то и вовсе обходились без нее, поскольку на острове чаще всего было довольно тепло и даже жарко. Даже по характеру таитянцы отличались от европейцев. Они были более доверчивыми и добродушными. И с удовольствием позировали Гогену, который старался перенести на холст красоту этих людей. Художник пробовал передать все увиденное с помощью тех приемов, которыми он уже хорошо владел. Ведь Гаген был опытным, признанным живописцем. Но всякий раз он оставался недовольным тем, что у него получалось. Вроде бы все делал правильно, но картины не передавали даже сотой части того, что восхищало художника. Однажды мастер решил написать картину под названием «Белый конь». Гаген начинал рисовать, но тут же бросал. Все ему не нравилось. Так продолжалось довольно долго. Однажды ночью художник внезапно проснулся, как будто что-то его разбудило. Он бросил взгляд на Мольберт освещенный тусклым светом луны, потом вскочил, подбежал к холсту и принялся за работу. Дело спорилось, и еще до конца той самой важной для мастера ночи картина была закончена. Обессиленный Поль рухнул на кровать и уснул. Каково же было удивление художника, когда наутро он увидел, что белый конь получился зеленым. Вот это да! Совсем неожиданно, правда, ребята? А еще более ошарашен был человек, который заказал Гогену эту картину и обещал заплатить за нее деньги. «Это возмутительно!» – сказал заказчик. «Это что, мой белый конь? Ужасно!» И заказчик ушел, хлопнув дверью и не заплатив ни гроша. Но для самого Поля Гогена это уже не имело значения. «Свершило!» — срадовался художник. «Я нашел то, что так долго искал — свет!» И он начал творить. Его воображение будто подсказывало рисовать голубые деревья и радужную траву. Вы скажете, так не бывает? Но не забывайте, ребята, Гаген смотрел на мир не как обычный человек, а как художник. А это особый взгляд, поверьте мне. Смотрите, перед нами темный-темный лес. Стволы огромных деревьев уносятся ввысь, но небо не видно. Его закрывают необъятные кроны тропических деревьев. И только пасущиеся лошади напоминают нам, что человеческое жилье где-то не вдалеке, а потому совсем не страшно находиться рядом с голубыми деревьями. А радуга зовет улыбнуться и подумать, отчего она вдруг соскользнула с неба и улеглась прямо у нас под ногами. Если мы пойдем по желтой сказочной тропинке, то выйдем на открытое место. Увидим, как по небу плывут румяные облака. И заходящее солнышко ласково гладит холмы, делая их удивительно красивыми. Ребята, вы помните, я говорила вам, что Гаган по-особому видел мир. Поэтому и краски на его картинах вели себя необычно. То блестели ярко-желтым, совсем золотым цветом. То вдруг вспыхивали алым или розовым. Смотрите, дети всадники ведут коней к морю. Всех их ждет приятное занятие, купание в теплых волнах. Может быть поэтому трава под ногами вдруг стала розовой, какой бывает мечта? Как вы думаете, ребятки, если побережье окрашено в такой нежный, необычный цвет, может ли вода быть такой, как мы привыкли ее видеть? Конечно нет. Вода у Гагена тоже необычная, Она не просто переливается всеми цветами радуги, а как будто играет цветными пятнами, как жонглер шарами и булавами. Желтый сменяется оранжевым, а тот красным, то вдруг вспыхивает изумрудно зеленая волна, то проглядывает синяя морская глубина, то тревожно чернеет тень от облака. К сожалению, не все люди понимают живопись Гогена. Одним она кажется слишком упрощенной, другим слишком яркой. Но мы-то с вами, ребятки, помним, что художник хотел не просто передать красу загадочного Таити, но сделать это так, чтобы всякий, кто увидит эти картины, почувствовал бы тайну острова. Поэтому краски полотен Гагена такие яркие, неповторимые и немного загадочные. И знаете, ребята, у Гогена было много последователей художников, которые старались не просто перенести на свои холсты изображение действительности, но старались сделать это так, чтобы зрители почувствовали всем сердцем красоту окружающего мира. С картинами таких художников, которых называют импрессионистами, мы с вами обязательно познакомимся в следующий раз. Раз. А сегодняшняя встреча с творчеством великого художника Поля Гогена подошла к концу. Понравилась, ребята, настоящая сказка цвета. Мы расстаемся с вами совсем ненадолго до новой встречи во всемирной картинной галерее Тетушки Совы. До свидания, детишки.